Ассаламу алейкум, друзья! В эфире интеллектуально-познавательная телеигра «Эрудить», я ее ведущий Рамзан Абуев. Сегодня у нас гости из 54-го детского сада Грозного, заместитель заведующей Заира Хайхароева и воспитатель Амира Эрзнукаева. Маршаловщи. Заир, расскажите, пожалуйста, вообще, в чем заключается работа заместителя заведующей? Ну, в первую очередь, это тем, что заместитель, заведующий, он же методист, воспитательная часть, он планирует определенную, разрабатывает программу, координирует, несет ответственность за педагогическую деятельность в целом, которую мы обязаны проводить в детских садах. Также организатором является каких-то мероприятий. В этом есть вся роль заместителя заведующего по воспитательно-методической части. Хорошо. Амир, как вообще удается работать с большой группой детей одновременно? То есть это укладывать их спать, одевать их. Вот. Как вы вообще успеваете, ваши секреты? Мой секрет в том, что я люблю свою работу и также люблю своих детей, как своих родных, можно сказать. И поэтому это вообще не сложно, потому что в этой сфере я могу реализоваться как творческая личность. Мы им устраиваем разные спектакли, театральную деятельность мы также включаем. И из-за этого не очень-то и сложно. И плюс ко всему этому дети уже мои самостоятельные и сами переодеваются, одеваются, и также сами ложатся спать. И сказку, конечно, читаем, чтобы они побыстрее уснули и смогли мы отдохнуть. А что за сказку читаете? Ну, разные сказки бывают. Бывают сказки на чеченском языке, наши народные сказки, также русское народное творчество, также детские писатели наши, например, Чуковский, Пушкин Александр Сергеевич и так далее. Хорошо. Заир, вообще, что вы любите больше всего в своей работе? Наверное, больше всего я люблю наблюдать то, как работают педагоги с детьми. Это самая главная часть моей работы, то, как они проводят образовательную работу с детьми. Это происходит не так, как бывает обычно в школах, да, вот сажают детей, а у нас все это проходит в игровой форме. И очень приятно бывает наблюдать за тем, как воспитатель, в принципе, становится самим этим же ребенком и проводит свою работу с детьми. Мне кажется, это самый забавный момент, который вот я наблюдаю. Такой неожиданный ответ на самом деле был. Если вы готовы, мы начнем нашу игру. Да, у нас конечно. 10 вопросов, и также у вас есть 3 подсказки, из которых вам необходимо выбрать оптимальные для вас 2. Это 50 на 50, право на ошибку и звонок другу. Что вы выбираете? Так, мы 50 на 50 выбираем. Звонок другу, Заир, как думаешь? Есть у нас такой человек? Кому бы мы смогли Друг, позвонить? конечно, имеется, друг познается в беде, как говорится. Да. Тем не менее, мы не будем тревожить этого друга и воспользуемся правом на ошибку, да, попытку ошибку. Хорошо, право на ошибку Да. и 50 на 50. И первый вопрос звучит так. Что должна принести гостям невеста для церемонии развязывания языка? Галушки с мясом, чай, хлеб и соль, воду. Амир, я уже через это проходила. И так, чтобы закрепить твои знания, дам возможность ответить тебе. Выбери, пожалуйста, вариант. Ну, галушки с мясом это точно нет, потому что сразу есть галушки с мясом на развязывание языка никто не будет. То есть для тебя это неприемлемо? Ну, было бы хорошо, конечно, но мы не будем выбирать этот вариант. И чай можно было бы угостить, конечно, но я считаю, что она приносит им воду для развязывания языка. Мой вариант Д. Д. Да. Хорошо, ответ принят. Согласно традициям, невеста не имеет права разговаривать с родственниками мужа, его друзьями и соседями, пока они официально, в кавычках, не развяжут ей язык. Обряд этот заключается в том, что они просят невесту принести воды и спрашивают у нее разрешения выпить ее, тем самым пытаясь разговорить девушку. Абсолютно верный ответ.
И второй вопрос. Что являлось важным элементом чеченского жилища в старину? Очаг, оружие, стол, подкова. Заир, может быть, стол? Для, важный Стол — это элемент точно чеченского является жилища. важным элементом. Так, в Вот, старину. для гостей, например. Раньше ведь никогда не отпускали гостей. Просто так. Важным элементом Чеченского жилища в старину. очаг. Мне кажется, очаг. Подкова, стол, очаг. Вариант А. Вариант А. Огонь и очаг в семьях чеченцев особо важны, как известно. Очаг у многих народов мира являл собой центр дома, объединяя и связывая в единое целое членов семьи. У очага, обычно располагавшегося в центре дома, после ужина собиралась вся семья, и здесь обсуждались все хозяйственные и жизненно важные вопросы. Более того, есть вот цинан, цинда, Да. вот это все исходит вот из этого очага. И третий вопрос. Если парень загородил партнерше путь в ходе исполнения чеченского танца, что она должна сделать? Завершить танец и выйти из круга, обидеться и уйти, красиво развернуться и уйти в другую сторону, сделать несколько танцевальных па в круговую на месте. Довольно интересный вопрос. Так, Заир, например, сейчас, конечно, сделать несколько танцевальных па в круговую на месте. Обычно, когда перед парнями девушку останавливают, она обычно кружится и, естественно, идет дальше танцует. вопрос стоит так. Загородил. Загородил партнерши Путь Путь. в ходе исполнения. в ходе. В ходе исполнения. Красиво развернуться и уйти в другую сторону. Думаешь? Ну, подумай, Амир. На танцевальное ты ходила, какие-то определенные правила вы, наверное, изучали. Я в этом не знаток, честно говоря. Но в любом случае вариант Б точно у нас отпадает. Обидеться и уйти. Она точно не уйдет. Завершить танец и выйти — это будет более оскорбительно. Да. Да. Давай выберем С. Да. Красиво развернуться и уйти в другую сторону. С или Д? Может, если у вас такое Сделать несколько мнение. танцевальных. Па в круговую на месте. может, подсказка? Там 50 на 50, условно. Если у вас, это не если вы не очень. уверены. Конечно, есть. Танцевать, сделать несколько танцевальных. Па в круговую на Но вопрос стоит как? Загородил партнерша путь. Путь. В Он ходе просто исполнения. загородил Да. путь, да, в ходе исполнения. Красиво развернуться и уйти в другую сторону. Мы Ответ С. остановимся на ответе С, да. Во время исполнения танца парень испытывает зрелость девушки, насколько она себя умеет вести именно в танце. Когда он ей преграждает путь, она не должна переступить через него, она должна красиво развернуться и уйти в другую сторону. Если он и в другую сторону будет перекрывать ей дорогу, она должна обязательно уйти в то место, где есть простор. Тем самым она показывает свою зрелость, показывает, что умеет вести себя в танце, знает обычаи, традиции своего народа. Это абсолютно верный ответ. Четвертый вопрос. Кто из писателей посетил крепость Грозная в 1851 году? Сергей Есенин, Михаил Лермонтов, Александр Пушкин, Лев Толстой. Тут, я думаю, уже, наверное, даже Сергей Есенин и Александр Пушкин. Их это вообще никак не касается, этот вопрос. Но Михаил Лермонтов и Лев Толстой. Но почему же? Пушкин же бывал Александр на Кавказе. Пушкин бывал на Кавказе, Заир? Бывал. Бывал. Но крепость, насколько я знаю, он Не не посещал. посещал. А вот Толстой... Кстати, село Толстой-Юрт. Его же имени? Вроде Да. бы да. Да? Там проживал его кунак Садо Мсербиев. Да. Раньше он назывался Старый Юрт, кажется. Да, верно. У него вроде бы ссылка была на Кавказ у Льва Толстого, если я не ошибаюсь. Михаил Лермонтов. Конечно,
Он также был предан Кавказу, поэтому у меня какие-то сомнения определенные имеются о мире. Но Годы. 1851 год. В 1851 году, если я не ошибаюсь, я точно не помню, Заир, но у него была ссылка у Льва Толстого да, на Кавказ. тем, что он, по-моему, был в определенных долгах каких-то, так? Верно? А Михаил Лермонтов? Нет, Лев Толстой, Толстой. Толстой. Да. И Ну, правда, он первый раз не ссылку, кажется, а именно из-за долгов. да, я вот Да. поэтому говорю. И именно тот период, в 54-м, он проживал до 54-го года. После этого был, по-моему, обратно вернулся в свой город. Ну, в любом случае покинул Кавказ, если моя память не Ну, ошибается. может, он проживал в Толстоюрте, а не в Может крепости быть. Грозная. Может быть. Но он, может есть быть, вероятность. посетил крепость Грозная в этом году. Именно в Может тот быть. А не период, когда проживал там. Вполне. Но Рискнем на вариант свой Д. страх и риск. Ответ Д. Вариант Д. Впервые Толстой побывал в крепости Грозная 5 июля 1851 года. Это абсолютно верный ответ. Посетил командующего левым флангом Кавказской линии для получения разрешения участвовать в боевых действиях. Впоследствии он посещал крепость в сентябре того же года и в феврале 1853. Жил писатель в станице Старогладовская, место, где располагалась 20-я артиллерийская бригада с мая 1851 по январь Январь 1954 года. 54-й год, да. Пятый вопрос. Первый доктор филологических наук чеченской национальности. Насруди Ярычев, Шавади Арсалиев, Таштимир Альдарханов, Юнус Лишириев. Смотри, Заир, Насруди Ярычев, он точно, мы его исключаем, потому что он не может быть первым, так как он Ярычев, я его хорошо знаю, не так хорошо, конечно, но он принимает дипломные, там посещает нас, поэтому я его запомнила. Если Он у это меня он тоже не- принимал госэкзамен. Да, лингвистики. вот. Он не первый, значит. Он доктор педагогических наук является на данный момент. Является, да, я поэтому Да. говорю. Значит, он не А первый, речь Заир. идет первый доктор. Первый доктор филологических наук. Но смотри, если из всех этих вариантов Дашириев является лингвистом, и с какого периода он работает? Дашириев. Он учился, обучался, периоды его, Ну, это 20 век. да. Где-то с начала 20-го. Так вот, первым же он может быть? Может. Рискнем? Да. Мне кажется, все-таки, Амир, это Юнус Дашириев. Дашириев. Юнус Лишириев, да? Это окончательный ответ? Да. Будь что будет. Юнус Лишириев, лингвист, первый доктор филологических наук. Абсолютно верный ответ. Это почетный академик Академии наук Чеченской Республики. И в 1946 году он защитил кандидатскую диссертацию. Его первый научный труд «Бацбийский язык» в 1953 году вылился в докторскую диссертацию, которая принесла автору известность и признание в вопросах кавказоведения. Еще будучи студентом, он собирал материалы для научных трудов. Шестой вопрос. Куда наносилась тамга на родовой башне? На фасад, над гостевой, на ступени, на кровлю. Фасад, да. Над гостевой в любом случае, наверное, нет гостевой. Может, на ступени, чтобы каждый человек видел, когда уже Чтоб каждый заходит человек в дом. наступал на Фасад. тамбу. Мне кажется, на фасад. Мне тоже так кажется. На ступени ступени в это любом не- случае некрасиво будет наступать каждый раз на родовой знак. Да. И давайте на фасад. Или, может быть, над гостевой. Нет, может быть, наверное, родовая Но башня. если она наносилась, она же наносилась для того, чтобы кто-то проходящий Да. прочитал. Чтоб он знал, У него же наверное. определенное предназначение. Верно.
На Так, фасад. хорошая логика. Ответ А. Да. На фасад. На родовых башнях непременно были родовые знаки тамги. Они наносились на стены фасада. Абсолютно верный ответ. Или арочные камни нижних входных проемов. В качестве фамильных могли использоваться любые рисунки, в том числе буквы греческого или грузинского алфавитов, похожие фигуры животных, разные символы. Фамильные знаки повествовали о древности и силе рода, живущего в крепости. Гости, уходя, часто оставляли свои фамильные гербы на деревянных дверях башни. Это было знаком почтения по отношению к хозяину и возвышало последнего в глазах новых гостей. И седьмой вопрос. Кто является автором труда «География», написанного до нашей эры, в котором есть сведения о чеченцах? Публий Корнелий Тацит, Аристотель, Страбон, Август Октавиан. Заир, я считаю, что Страбон. Потому что, когда я читала историю, там было написано, что первые Я сталкивалась письменные тоже. сведения Да. были написаны Страбоном. Что-то выражение Вопрос лица седьмой же, Рамзана неправильно, что ли? Вообще нет, я никак. Ориентироваться на мои выражения, на мои эмоции, мне кажется, это все же не особо. Я вообще могу в этот момент думать о совсем других вещах. Попытка посмотреть. Но я считаю, что Страбон, Заир, я не знаю. Я вот Я не уверена, я конечно. сталкивалась, я где-то это читала, вот. Но ты знаешь, если бы я была бы одна и как бы могла бы только себя одну подвести, то в таком случае я бы ответила именно этот вариант, да. Но так Я как ты тоже со мной, мы считаю сейчас так. работаем в команде, поэтому за собой тебя тащить тоже я не хочу в пропасть, поэтому давай воспользуемся вариантом. Право на ошибку или как? Да, А право на представь, ошибку. мы сейчас воспользуемся право на ошибку, и этот ответ будет верным. Подсказка же пропадет. Обидно будет. Очень обидно будет. А мы специально скажем другого и потом Страбон. Подсказка зря не пропала за это. Как думаешь? Написанного, письмен. Я поняла вопрос, но Я даже не знаю, Заир, я не хочу. Ну, как ты говоришь, я не хочу тебя подводить, конечно. Но и подсказкой воспользоваться я не хочу, потому что письменные сведения о чеченцах, я знаю, что впервые были написаны Страбон, Заир. Амир, что бы ни произошло, мы с тобой друг другу прощаем. Никого не будем, друг друга не будем в этом Будем упрекать. работать, Заир. Нам еще дальше работать. Обещаешь меня, никто Не не судите. уволит Строго после не этого судить. ответа. Рискнем. Да, Страбон? да, Так, ответ С. да. Считается, что одно из первых письменных упоминаний чеченцев отмечается у Страбона. Это абсолютно верный ответ. Это греческий историк и географ, живший до нашей эры. Так, в географии Страбона, а это сочинение в 17 книгах, дающее понятие об античной географической науке, упоминается этноним Гаргареи, этимология которого близка к нашему Гергара, родной, близкий. Да. В этом значении слова кроется смысл этнонима, и Гаргареи — это не название одного племени, а общее наименование, которое распространялось, возможно, на часть нахских племен, сознающих свое родство и близость на пестром этническом фоне Северного Кавказа. И 8-й вопрос. Сколько форм времени в чеченском языке? 3, 6, 9, 12. Я, скорее всего, я сразу отвечу, потому что я сама работала учительницей чеченского языка и литературы 3 года. И это ответ С, 9 форм. 9 Потому форм. что, да, смотрите, на чеченском как бы Яханхан, Йохан, Карерхан, прошедшее, будущее, настоящее, но также есть формы Яханхан, Ихнхан, Уаньолхан, Хинцяхан, Хинцяхан. 9. А почему вот 9 в то время, когда на русском 3? Вот как вообще это можно объяснить? Это с чем связано вообще? Настоящее. Так, там склонялось, по-моему, прошедшее время Хили. в 5 Худи, направлениях, худина, да, правильно худинера. же? Да, вот.
Ответ С, да? Да. 9. Тетя не простила. В русском языке 3 формы времени. Прошедшее, настоящее и будущее. В чеченском же их 9. Это абсолютно верный ответ. То есть простое настоящее, сложное настоящее, недавно прошедшее, очевидно прошедшее, прошедшее, давно прошедшее, прошедшее, многократное и будущее возможное и будущее фактическое. Однако это не так много на самом деле. В эскимосских языках 63 формы настоящего времени. Так, и 9 вопрос. Когда закончилась Кавказская война? В 1812 году, 1847 году, 1864, 1872. Ну, в 1812 году Кавказская. 47-м. Так, Кавказская, 47-м. У вас есть 2 подсказки. Есть вообще вариант, Заир? Вообще нет. Вообще? Честно, вообще. 9-й вопрос, Заир. Все-таки нужно было ставить вариант звонок другу, Кому бы ты позвонила, Заир? историку. Да. Да. Можно по сути, вернуться можно в Яхан-хан. и, В Яхан-хан. Ну, хинт Яхан-хан. Ну, есть право на ошибку. Прекрасная подсказка. Аналогично звонку другу, по сути, который дает вам возможность перейти на следующий вопрос, даже если вы ответите неверно. Даже если ответим неверно, Заир. Ну, давай используем этот Право вариант. на ошибку. А у тебя есть вообще вариант? Вариант у меня... Мне почему-то ближе 1812 год. Я не знаю, нет? У Кавказская меня война. 47-й, 64-й. Давай посмотрим тогда. Возьмем подсказку. Право на ошибку. Да. Так, право на ошибку и ваш вариант ответа. Так, 47 или 64 здесь? Кавказская. Минуточку, сейчас еще. 72-й. Или вообще 812 время Отечественной войны. Да. Право на ошибку мы используем, это точно, но вариант, мне кажется... У тебя есть какие-то предположения? Я поэтому говорю. В таком Я случае, благодарна. чтобы не произошло, мы используем, выбираем... Давайте выберем вариант С. Вариант С. И право на ошибку. 21 мая 1864 года торжества царских войск в честь окончания Кавказской войны прошли в урочище Кабааде. Ныне это Красная Поляна вблизи современного города Сочи. Ну, у нас же не... А наш этот вариант... Верните нашу подсказку. Она у нас пропала. Да. Ужас! Как обидно. Ну почему же? Но зато ответили правильно. Эта дата считается днем окончания войны, хотя военные действия продолжались и после даже. Я ассоциировалась с тем, что по рассказам моей матери не могла определиться, 72-й ли это был, 64-й ли, поэтому был такой отрезок чего-то, она какой-то истории мне рассказывала. Отмена рабства вообще. Ну, я честно России. сказать не помню, но вот эти Разве даты, не в 61 году? Да, но близко просто Да. я имею даты. ну мы молодцы. И у вас финальный вопрос, 10-й. Ух ты. Как вы думаете вообще, про что 10-й вопрос? Какие у вас догадки? Наверное, что-то История была, было у нас. чеченский язык был. Ну, в общем, это же год чеченского языка, Заир. Нет. Ну да, это год чеченского языка, но Про нашу республику, может быть, какой-то вопрос напоследок. Мы возвращаемся к башням, ты. и звучит так. В чем заключается одна из обязательных традиций, которую необходимо соблюдать заказчику по отношению к мастеру при возведении башни? Кормить мастера, помогать специалисту, платить строителю за работу, здороваться за руку с рабочим. В чем заключается одна из обязательных Традиций. традиций?
Традиция кормить действительно существовала. Спокон веков у нас Венчестагана, Хошалдара, и Беллобьева, Цага, и Милхвалага, Вайлорштар, платить строителю, ну, естественно, платить так платили. У вас есть 50 на 50? Почему вы вам на последнем вопросе? Последний вопрос. Последний вопрос мы используем 50 на 50, подсказку. Одна подсказка. А вы так. на что вы сейчас ориентируетесь вообще, на какой ответ? У меня У меня на за вариант руку Д. с У вас Д. рабочим, Да. да. У вас тоже? Да, почему-то. Если... Изгнание. Да. Как будто бы Ну, он посчитал этого человека ниже себя. да. Гылк, улук. И 50 на 50. Уберите Да. два неверных варианта ответа. И у вас остается А и Б. Да. Остается А и Б Да. за Д. Д здороваться за руку с рабочим вообще. Кормить мастера, либо помогать специалисту. И кормить, и Нет, смотри, помогать за по отношению к мастеру дует ахка при возведении башни. При возведении башни. Да, мне кажется, мы с тобой сейчас в глубоком заблуждении зациклились на рылок, Да. да? Так, Если при платить. возведении ты Ну там правильно есть и, это конечно, сделала. безусловно, вилк. Без этого никак. Помогать, помощь, это тоже гылк. Да, Он не обязан был, но он помогал. да. И гылк. кормить тоже есть вилк. Да. Да. Ну а что я здесь Но был при вилков? возведении Да. Амик самый ксулкаха усал хетштег мелнок хылатия. Иксадич. Либо не помогать, либо не кормить. и то, и другое за 50 на 50 используем. мы использовали за Мы используем. Да, С и Д. У нас остался вариант А – кормить мастера, вариант Б – помогать специалисту. Но это одно и то же – кормить мастера Заказчик и по помогать отношению мастеру. к мастеру. При При возведении башни. возведении башни. Видишь, что именно при возведении. Да, Амир, мы уже дошли до 10-го вопроса. это уже Я хорошо. считаю, это уже достаточным достижением. Давай уже не будем томиться и выбираем. Помогать специалисту Да. при возведении башни. Ответ Б. Да. Это окончательный ответ? Да. Строительство боевой и жилой башни велось довольно-таки торжественно. Заказчик должен был обязательно кормить мастера, строящего башню, так как, согласно чеченским поверьям, несчастье в дом приносит голод. И если вдруг мастер от головокружения падал с башни, то хозяина изгоняли из аула, обвиняя в жадности. Обидно за Но я не хочу говорить, что вы проиграли, потому что вы дошли до финального 10-го вопроса. И тем не менее мы рассматривали этот вариант, Да. тем более. Но вы вообще рассматривали и вариант Да, вообще да. Д, то есть здороваться за руку с за рабочим. В принципе, на самом деле все варианты, они очень близкие, безусловно, Да. потому что не здороваться с Да. рабочим, это как бы За руку, тем подчеркивается, более. да, что подчеркивается, что он ниже. Не платить, безусловно, также, это тоже за ту работу, которую проделал, тоже недостойно. Не помогать специалисту, это тоже как бы достойно, да, когда ты наравне с ним помогаешь. И кормить мастера, конечно, тоже. Но здесь, конечно, он мог бы себе даже домой пойти, да, как бы в условиях того, что они в небольших аулах проживали. Но Ну, дело в том, что я просто сделала акцент на Возведение при возведении башни. Вот в этом, наверное, была У нас ошибка. изначально кормить и Да. здороваться было Да, да, вообще. здороваться, да. А на самом деле прекрасный результат, и я вас поздравляю. И какие эмоции у вас? Ну, по крайней мере, вы что-то узнали, это уже Да. хорошо. Игра была достаточно интересная, познавательной Очень, при да. этом. Очень познавательно. Благодарим вас за то, что вы пригласили нас. На эту игру. Да, интересно. Заира, Амира, я рад, что вы приняли приглашение, пришли. Горд, что вы дошли до финального 10-го вопроса. Да, ладно, очень да, вот я объяснил. Интересно. Это была интеллектуально-познавательная телеигра «Эрудит», и я ее ведущий Рамзан Абуев. Если вы хотите принять участие в нашей игре, пишите и звоните на номер, который вы сейчас видите на своих экранах. Адикел Маршайл.